Вы можете созидать жизнь как нечто, как вот, не знаю, вот мы берем, и вот это вот жизнь. И ты смотришь на нее, а она тает сквозь пальцы, просто утекает, заканчивается. И вот вопрос в том, что я могу смотреть в ту сторону и вот так вот сыпать. И она протекает, я даже не вижу, как она протекает. Но я беру, рассматриваю и смотрю, как она бежит. И каждый свой вот этот момент, когда она, оп, там кусок жизни отпал, я его увидел, я его прожил момент, я ощутил, как я его потерял. А не так, что прошло 10 лет. Я даже не помню, а что? Ну да, жил. Вот мне 40, вот мне 50. Ну вот и вот внуки уже выросли, а вот и все.